меня его призываю, я его сосланье. Я был зачат в пороке, в злобе воспитан, проклят с рождения. Злости пороки, даны всем людям. Я человек, и делать зло мой крест. Как верит вдовушка в благо церкви Божьей, а все то зло, что от меня исходит, ответ держать не буду. Верю, что честность один обман, кругом одно притворство и ложь, что все на свете лживо, истина слезы вздохи. Помощь людям и честь. Вы рождены побыть судьбы игрушкой, рождены. Удел кормить червей. Oh, we better be
Капитана, он чин мой захватил, починит честь, забыты всеми битвы, где я геройски сражался. Как пожелал Отелло, он при своей особе лишь простить, и если б ее на месте было тело, боялся б я таких друзей, как я.
Федерико на лей! Где же кружка капитана? Нет, я не пью. Один платок и только. Нет. Слушай, здесь народ на Кипре пляшет. Это ночь для веселья. Выпей. Хватит. Я выпил стакан, и голова закружилась. А еще ты выпить должен. Ты за счастье отела и десертами. Светлый луч Авроры, ты слышишь? Твоей улыбкой нас всех она осветила. Скромность в ней так прелестна. И я гопойдет демоне славу. Послушай, а лишь критик безжалостный. Она прекрасней всех восхвалений. Ее он любит страстно. Не верю. Чувства он свои не в силах скрывать. Знай, что в Дездемону влюблен он безумно. Он один соперник твой. Он опаснее тело. Слушай, ну что? Если б только побольше выпил он. Эй, ребята, вино нам! Запомни кубок свой, выпей и салам. Хоть он желанием пьянит яркую кровь. Ах, принимаю я от всей души и вино я пью за дар богов. Кому по вкусу мой, тот придется, тот пьет со мною, тот пьет со мной, тот пьет со мной, пьет со мною, пьет со мною. Пейте, пейте со мной, выпей со мной, выпей стакан, он и будет пьян, выпей стакан, он и будет пьян. Только трусливый вина из... Меня Алашвидзе вовсе не смущает. Да тайны его не узнать. Нет, тайны, что я должен скрывать. Свобода, а, это так. Придя, а, это так. Кто ты со мной? Да, это так. Кто ты со мной? Да, это так. Я пью, попьет, я пью, попьет, я пью, попьет, я пью со мной. Еле держится, немедля этот случай ужасный. Сзади взору, я отомстить одним ударом шпаги. Вино, помнишь, что этим вырвешь ты? Отдел сейчас из страстной говядьей жили. Я об этом подумал. Тян, и все ж прекрасно. Капитан, в этот час вас ждет охрана бастиона. Иду я. Что вижу? Капитан перед сном всегда выпивает много. Скажу Отелло. Отправлюсь на дежурство. Ха-ха! Смешно вам. Я наш начальник. И думал смеяться наглецы. Кровью ответишь. Мой смех я проткну этой шпагой. Могу вас оставить, на ссор здесь небесно. Мешать мне не смей, должен он быть наказан. Ты пьян, почему же? Я пьяный. Беги в бар, кричи там погромче, с испуганным видом. Восстань, восстань, стой, толпы людей возбуждай. Надо ловко использовать случай. О, братья, хотите убить друг друга? Как посаду противником ранен? По небу что делать? Стража! Стража! И тут же об этом Отелло узнает. Кричите на помощь, и плохо им будет. На помощь, на помощь! На помощь, на помощь! Thank you.
за пример даете вы солдатам? Как назвать ваш поступок? Мой честный Яго, из-за любви ко мне ты правду скажешь. Сперва так мирно мы все шутили, танцевали, смеялись, дружно чокались и пели весело песни, как вдруг они, потеряв рассудок, взяли за шпаги и яростно схватились. Скажу по чести, трудно утверждать, кто был виновник, Кассио. Вы забыли долг службы, стыдитесь. Жальтесь, прошу меня простить. Монтану. Им я ранен. Ты ранен. Проклятие, вся кровь во мне вскипает. О, как держать себя, мой рассудок застилает ярость. Ты... О, Дездемона милая, и твой сон нарушен дракой этих пьяниц. Кассио больше не капитан, ты достиг я цели, Яго. Скорее отправляйся в город, пресечь должны мы слухи и волнения. Помогите Монтану, теперь вы все удалитесь прочь. Я же здесь остаюсь и дождусь, пока вновь не будет все тихо. Thank you.
он гибели. Боясь врагов кровавый, я видел себе кабзар.
мочь себя. Ты мне поверь, недолго придется ждать, и все к тебе вернется, любовь и бьянка. Опять блестящим капитаном ты будешь и получишь шпагу. Меня послушай, Катьё. Ты должен знать, что Дездемона одна спасти тебя может. Он ей не откажет. К ней ты иди и попроси ее за тебя заступиться. Теперь мне прощен ты будешь. Полдень всегда приходит она сюда, в этом саду гуляет с моей супругой. Здесь их дождись ты. Путь спасению, знаешь, и действуй смело, ступай. Я здесь рассуждаю. Скажи, кто это был с Дездемоной вместе? Не Кассио? Кассио? Нет. Тот удрал, завидев вас, как преступник. Право ведь это Кассио. О, сеньор мой, что скажешь? Кассио, знаком с Дездемоною был ли раньше, чем вы поженились? Да, но мне странен вопрос твой. Мне в голову приходят, сеньор мой, странные мысли. Какие мысли, Яго? Вы доверяли Кассио? Чувства мои, подарки Дездемоне носило. И письма. Да, и письма. Ведь Кассио честен. Он честен. На что ты намекаешь? На что я намекаю? На что я намекаю? Как эхо повторяешь мои слова, а тайные мысли ты скрываешь. Мне их открыть не хочешь. Да, ясно слышал я твои слова. А, печально, что случилось, скажи мне. Кассио назвал я, и в тот же миг нахмурился брови. Открой мне все, если любишь. Вас люблю я всем сердцем. Ну так будь откровенен, скажи все, что ты знаешь. Пусть то страшная правда, но горе смешить не старайся. Даже под страшной пыткой бой, что в сердце таится, не открою, скажу я, сеньор, гоните ревность, словно смеясь.
вздымаясь грудь, ревность собственным чадом себя питает и поражает смертельным шагом. Нет быть не может! Своей жене я верю всем сердцем, подозрения обманчивы. Я хочу доказать, лишь им поверю. Когда у меня хватит силы, любовь и ревность корни вырвать ее. Решение ваше мне дает возможность быть правдивым. Я выхода не вижу, но я прошу заметить, что те зорки, те люди, чья совесть блещет ярче алмаза, словно дети простодушны, что те зорки, и взвешивайте все слова Дездемоны. Они к ней снова вернут доверие и удвоят сомнения. Вот она, будьте зорки. Всегда в минуты первой встречи готов.
было странно, сердце было полно страха, присутствий, я был счастлив, я верил. Как мог тогда я знать, что не смертны лапия, о, эти губы целовали другого, и что другим был Кассио. Проклятие, проклятие, о, счастье жизни, прощай, час суровый, прощай, расстаться должен я с тобой. Прощай, славы моей, бери попробуй. И ты, друг верный, дай, может, ты боевой. Прощай, прощай, эскадра, покидает ты славно, покидает тебя твоего, твой герой. Прощайте, звуки, прощайте, гордый славы моей, Париж, Москва, не простал, погибла вся. Тише, сеньор! Ты презренный, посеял в душе подозрение, доказатель явных, что я. Они, они, должен сознать я, должен сознать, должен иметь улики. А ты мне ответишь, ответишь, а муки, а вот придет в душе, ты заказывай предателей. Спаси меня, милосердный Бог! Пусть небо нас рассудит, не слуга я вам больше, пусть все узнают, как здесь мало ценят преданность, честность и дружбу. Нет, останься, может быть, ты не лжец. Было б разумней, быть может, мне солгать. Совсем недавно платок в руках Дездемоны вы видали, он весь в цветах и паутины тоньше. Я подарил его в день свадьбы и просил сохранить. Его недавно ночью, он убежден, видал в руках Кассио. Благожидия дала Боже, что правды подозрения и сомнения. Теперь я понял, с моих очей словно повязка спала, и то же самое любовь угасла, снова мне убито, ревность змеёю в сердце жадно пила. А крови, крови, крови! Весел ты в нас, брат мой, благодарю вас, дайте к белой ручке прикоснуться. Влажность руки таит признак чувственной любви. И нежная твоя рука вдруг когти выпускает.
бывает, гладит нежно и свято, как на молитве. Опять я чувствую себя очень плохо. Лоб платком повяжи мне. Ой! Нет, мне тот платок достань, что я подарил. Нет, не будьте! Эфемера, если исчез он горе. Он платок был старой колдуньей на смертном ложе. Этот платок по силе волшебной стал талисманом. Если подарен или потерян, несчастье больше. Сказала правду! Как тот платок потерян! Ищи же! Не пока! Надо мной насмехаясь, хочешь отбить мою мысль о Кассио. Я вижу ясно, что ты хитрый. Под небо все полно обмана. Дай мне платок твой. Прими, Кассио, друг и самый верный. Дай мне платок твой. И Кассио должен простить ты. Дай мне платок твой. Ужасен, в нем слышу я угрозу. Где твоя совесть? Ну что с тобой? Знать хочу я, обе скажи. Супруга твоя, Отелло. Должен я тебе верить. Отелло всегда мне верил. Хотя мне лгала ты. Можешь ли мне поклясться, о, ты верна мне! Сердце чисто! Я твой немедля! Слова твои так страшны, и взгляд твой так ужасен. Ты верно околдована, но что же с тобой случилось? О, милый, смотри в лицо мою и душу, ты мило трою я сердце. Молись,
знал тебя, решил бы, что ты ангел, и вас их принял. Уйдите, уйдите, уйдите! Что с тобою, о, как много горя в твоем молчании? Преступление прочел я в грязь, меня втоптало. Мой Бог! Что, когда с демона не куртизан? Повторить не смею, что про меня сказал. Прощения. Я ведь думал, извините, но мысль моя печальна. Низкая куртизанка, вот супруга, горе мне, и для
разбиты, все, что лелеял светлой мечтою. Кончена жизнь и навеки исчезла счастье и радость, все вдруг погиб. В этом месте. Он не ликует. Галеры, гарнизон мой, рыдать ты продолжаешь. Корабли и дворец мой я отдаю вождю другому. Отелло, успокойте, Демону, ты должен завтра покину остров. Землю и кайся. Попадите все вы, ему не попадите, подвержен он припонял, идет, того уйти заставлю. Брат мой! Прочь, прочь отсюда, будь проклята ты! Мне крови. Ах, замыслят с утра, как печально постели их увидеть.
Платок Укасия! Платок Укасия! Платок Укасия! Отличная свобода! Это эхо победы! Больше звучать не будет! Кто запретит, что плох ублюдка, я раздавил бы пяткой. Хлеб ваш красный. Когда умру, пусть мне
сейчас придет Отелло. Thank you.
Але сподели вергіні сайту, я Бенедеттоль Фрутко, о Бенедетта, де твоє матерні вішере, Джесу. Thank you.
конец. Но кто побил? Thank you.
прежде чем убить, нежно целовал я. Ах, поверь мне, поверь, что в час мой смерть.